Муса Джалиль, мой пес. Я знаю, что мой пес пока еще мал. Ну что же, зато он и смел, и удал. Любую команду, какую ни дай, послушно и точно выполнит Акбай. Не зря же упрямо и в зной, и мороз военному делу учился мой пес. Он может и ползать, и смирно лежать, и ров перепрыгнуть, и голос подать. Ты ранен, тебе он доставит воды. Он может солдата спасти от беды. А нужно, он важный, пакет принесет. Не зря же с портфелем ходил он весь год. Пусть будет скорее Акбай мой большим, служить на границу уедем мы с ним. Хотя и сегодня Акбай мой готов родную страну защищать от врагов.